общем, бывает такое, короче, заднее колесо шоркает и шоркает, шоркает и шоркает. Уже колодки поснимал, все убрал. Все равно шорк-шорк. Тут этот ручник убрал. Вообще, чтобы свободно ходилось. Все равно шоркает. Да что такое? Оказалось, вот этот ебучий пыльник, вот здесь вот он внутри шоркал. Кш -кш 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 -кш. Сейчас тишина, вот шоркал он, блин.